во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день і в цей день Святая Православна Церква молитвенно почитає і прославляє одного із своїх угодників і молитвенників преподобного Бог Шеготе, преподобный Бог

Сегодня в Святой Евангелии, который предлагается дневной Евангелией, который предлагается в тая Православная Церковь, предлагается на притча Спасителя про Царство Небесное. Господь, основатель Церкви, Совершитель нашего спасения, Творец неба и земли. пришел на землю, взял на себя человеческую природу, посвятил, очистил и спас ее. Господь, совершая подвиг спасения человеческого рода, творил много чудес, дивных знамений, и говорил очень много прекрасных божественных словес, которыми Господь открывал нам, людям, тайны вечной небесной блаженной жизни. И поскольку небесное царство, оно не измеряется теми э, представлениями, понятиями, которыми мы э, измеряем свою земную жизнь, то Господь очень часто изъяснял тайны Небесного Царствия с помощью притч. Это истории, которые были или действительными, или надуманными, но через которые Господь открывал какую-то тайну вечной жизни. И вот один раз Господь сказал притчу о званных на мрачный пир. Господь сказал, что один человек, царь, сделал брачный пир для своего сына. Когда наступило время э, совершения этого пира, э, царь посылает своих слуг звать званных, то есть тех, которые уже были предупреждены, что они приглашаются на брачный пир. Но э, званые не закрутили прийти. Тогда царь посылает своих слуг второй раз. И говорит, идите и скажите им, что в брачный пир готов. Тельцы, все от, от, откормлено и заколото, и приготовлено. Приходите на брачный пир. Но люди опять пренебрегли этим, а некоторые схватили слуг и били их, и убили. Тогда царь, узнал об этом, разневался, послал свои войска и истребил тех убийств, и город их сжег. И призывает царь к себе слуги и говорит, идите на окраины города, на дороги, на распутья, Кого там найдете из них и добрых свете на брачный пир, чтобы пир наполнился возлежащими. Слуги так сделали. И царь захотел посмотреть, кто пришел на брачный пир. Он зашел в палату и увидел там человека в одетного не в брачной одежде. То, то есть ну, в грязной одежде. і говорити йому, друг, чому ти не вбрачной одежде? Но той мовчав. І тоді цар сказав, візьміть, зв'яжіть йому руки і ноги и выберите в тьму хромешню, де буде плач і скрежеться Бог, тому що багато званих, а мало збраних. Эта притча Спасителя говорит о призвании человечества к вечной жизни, к райской жизни. Господь сотворил человека для того, чтобы человек вечно блаженствовал в раю, наслаждался райскими красотами и был в постоянном общении с своим Творцом и Создателем. Но люди согрешили, отступили от Бога отвратились от божественной любви. Но божественная любовь не отвратилась от человека. И Бог пришел, чтобы спасти человеческий род. И Господь э, на протяжении всей истории существования человека, Господь призывает человека к вечной, небесной, блаженной жизни. В Ветхом Завете это призвание было обращено в первую очередь иудейскому народу, которому были даны откровения, священные писания, в котором были пророки, праведники, которые приходили и напоминали людям, что Бог зовет их на брачный пир, который уподобляет Царству Небесному. Но э, мы знаем историю, что э, первосвященники, старейшины возбудили народ, и, на, и иудеи не приняли Христа в своем большинстве. И тогда Господь послал пророков, послал апостолов во все концы вселенной, и они призвали на брачный пир людей всех национальностей, разных рас, цвета кожи. И пир наполнился возлежащими. И мы, дорогие братья и сестры, являемся теми людьми, которые Господь призывает себе на брачный пир и которые сегодня пришли, чтобы быть участниками одного из эпизодов, одного из частей этого брачного пира, святой и божественной литургии. Когда мы слушаем эту притчу, то э, иногда люди не понимают, почему э, царь, зайдя в брачную палату и увидев там человека не брачній одежде, э, выгнал его оттуда. Да еще так жестоко создали руки и ноги и бросили там, где э, огонь угасав, руку огасаемые и червни усыпаемый. Для того, чтобы понять это, нужно знать историю и, ну, человеческих обычаев, которые существовали во времена живной жизни Христа Спасителя. Тогда был такой обычай, если человек делает у себя какое-то торжество и призывает к себе, ну, Кого там он призывает, там, друзей, родственников, там, близких, знакомых, то э, среди них есть разные люди, есть которые могут одеться в чистую одежду прийти туда, а некоторые не имеют такой возможности. То если из приглашенных кто-то не имеет чистой одежды, пристойно для, для такого торжества? Он должен был, был подойти к хозяину и сказать, у меня нет одежды. И хозяин ему давал чистую одежду. Бесплатно, без. без. И вот этот обычай существовал, что на, на, на торжестве, на пире, там, должны быть все одеты в чистые одежды. Если нет, скажи хозяину, попроси, и он тебе даст обязательно чистую одежду. Когда хозяин, царь подошел к этому, который был не в брачной одежде, и он спросил его, друг, он не назвал его там рабом, там, а друг, почему ты не в брачной одежде? То этот вместо того, чтобы сказать, я не знал, если он не знал действительно, или я забыл, или мне стыдно было, вопросить, я прошу тебя, дай мне одежду достойную для торжества. И царь обязательно дал бы, дал бы ему такую одежду. Но он молчал. Своим молчанием он выразил презрение к царю. Из-за этого презрения он был наказан таким образом. И Господь зовет всех людей в Сарсе И туда ничто нечистое не может войти. И мы люди. проводя земную жизнь, иногда впадаем в разные преступления, в разные грехопадения. И если Господь призывает человека в таком нераскаянном виде, то он человек подобен тому, кто имеет грязные одежды. Он не может войти в Царство Небесное. Но Господь дал покаяние всем людям. И человек может... сказать Господу, прости меня, Господи, я совершил, я не имею достойных одежд, давни дух в, в царстве Господь дает человеку чистую одежду или очищает его одежду и делает ее пристающей, белую и э, такую, которая делает его достойным участием в брачном пире. И это покаяние должно э, нами совершаться всегда, не только когда смерть приближается к нам. Вы должны его совершать во все дни своей земной жизни. Если человек все решил, то должен найти в себе мужество и сказать, Господи, я все решил, прости меня. И это вот эта вот борьба с грехом, с этой нечистотой, которая загрязняет нашу духовную одежду, должна совершаться всю земную жизнь. И примером такой ну, тщательности, заботы о своей душевной чистоте является преподобный Кукша, память которого Святая Церковь сегодня совершает. Преподобный Кукша прожил сложную жизнь. Он жил во времена воинствующего атеизма. И когда ну, верующих во Христа преследовали, притесняли, оскорбляли, гнали, но он мужественно исповедовал свою веру, и мужественно сам жил благочестиво и учил людей в благочестивой жизни. И сейчас живы есть люди, которые были его духовными чадами, и которые помнят его наставления, к которым он всегда призывал людей к чистой, благочестивой жизни и к покаянию. Покаяние, которое человека из грешника делает Сина, дня і Свята. Пусть молитвами преподобного кукши. Господь помогает нам, дорогі браті і сестри, проводити э, чисто і непорочно свято свою земную жизнь. Коли ми согрешаем, не надо стесняться, надо стесняться грішити. а каяться не надо стесняться. И, якщо ми согрешаем, то ми повинні сказати Господи, прости, я согрешил. И это должно быть нашим нашем делании всей жизни. Потому что мы, ну так человек такой, ну, немощный еще, что он очень часто соблазняется на что-то, волю, неволю совершает. А грехи любые, любого качества, вольные, невольные, это раны, Можно себе поранить добровольно там себе должен порезать руку. А можно невольно зацепить где-то и но боль вот этого не уменьшается. Боль одинаковая. Больная, невольная, вот все равно болит. И так грех, какой бы он ни был, вольный, невольный, ведомый, неведомый, он это болезнь, это грязь, которая оскверняет человеческую душу, которая томит человеческую душу. И мы должны стараться пребывать в молитвах, в покаянных молитвах, чтобы Бог, прося чтобы Бог прощал нам наши грехи. Нехай, не пусть молитвой преподобного кухня Господь помогает нам, достойно жить на земле, иметь брачные одежды, чтобы мы на небе сподобились великой чести, в части в том брачном мире, который Господь приготовил всем любящим его во Христе Иисусе Господе нашему. Доторонна слава чеші поконіні, нині безконечні віки. Амінь. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя. Підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.